Ко мне, как к сомнологу, часто обращаются люди, которых беспокоит храп. Посмотрите внимательно на дыхательные пути этого пациента. Что вы видите? Отек в области надгортанника. В целом язык прижат к верхнему небу, но у нас есть вопросы к положению шеи, напряжению в шее. Видите эти грыжи? Поэтому мы должны работать с восстановлением дыхательных путей. И, скорее всего, эта работа будет сочетаться вместе с лорами. Всем хорошего дня, отличного настроения. И если вы хотите разобраться в природе храпа, приходите на консультацию. Реабилитолог, сомнолог Виктор Шевченко. До встречи.